Когда луна освещает лесную тропу, начинается настоящая жизнь. Барсук выходит на охоту, мудрая сова наблюдает с ветки. Даже ежик, свернувшись клубком, прислушивается к таинственным звукам. Лес никогда не спит, он полон загадок и чудес. Лунный свет освещает барсука, разглядывающего карту. Он подходит к ручью. Сова сбрасывает ветку, создавая мост. Барсук осторожно переходит на другую сторону. Он достигает поляны с земляникой, радуясь своей тихой ночной победе.